Желаю вам доброго дня и много удачи! С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Обратите внимание на эти жесты. По мнению автора, близнецы – это зеркальные копии или обратные отражения друг друга. Один агрессивен, правая рука сверху, другой склонен уходить в защиту, левая рука сверху. Левый близнец – экстраверт, а его брат, сестра – интроверт. Естественно, речь идет о среднестатистических близнецах. Согласны ли вы с мнением автора? Напишите плюс или минус в комментариях. Подписывайся на канал и ставь лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. Вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. Завтра расскажу про речь тела, и это уже совсем другая история. Всех благ, дорогой зритель, обрети суперспособность!